Настал португалец Антонио Гутерыш. Здравствуйте. В нашей студии Константин Батовский, политолог и вот такой довольно... Приближенный к украинским реалиям разговор мы сейчас начнем. Собственно, как повлияет новый Генсек на э, отношение он к Украине? Это, наверное, основной вопрос, который волнует всех, кто знает о избрании нового генерального секретаря. Константин, э, вот какие вы видите основные э, вехи? Э, возможного развития отношений с новым генеральным секретарем. Да, но если позволите, перед этим я бы хотела, чтобы вы описали ситуацию, которая нам вообще, Европу и мир, который нам оставил Пангемун. Вот что мы имеем по состоянию на ну, Это, да, это было целое десятилетие Пан Муна, ВОН, собственно, какие-то основные тенденции сформулировались за это время. Да, добрый день. На самом деле от фигуры Генерального секретаря зависит немного, поскольку все ключевые решения в Организации Объединенных Наций принимает Совет Безопасности, в котором есть несколько постоянных членов, в их числе Россия, и каждый член обладает правом вето. То есть любое решение он может заблокировать, не объясняя вообще никаких причин. Поэтому э, фигура генерального секретаря это, это просто вот достаточно символичная. Да, он много ездит, он. Э, это не значит, что он может выражать вот мнение всей организации объединенных наций. Он может выражать свое мнение по каким-то вопросам. Поэтому я не ожидаю никаких, на самом деле, резких изменений в политике в отношении Украины. Несмотря на то, что история Украины в ООН начинается с момента основания этой организации в июне 1945 года, наша страна была одним из основателей организации объединенных наций и постоянно там присутствует. Тем не менее, нам легче будет выстроить отношения с Антонио Гутерышем, потому что в последнее время он был верховным комиссаром он по делам беженцев и возглавлял, в том числе вот при его каденции случилась, российская агрессия, и именно Антонио Гутерыш занимался во многом вопросами помощи беженцам и вынужденным переселенцам с Донбасса. Многие программы, которые у нас организованы, и организации развития ООН, и вообще под эгидой ООН, это достаточно много на самом деле. Все это происходило при его непосредственном участии. То есть можно говорить, что он вовлечен в наш конфликт, он его знает. Безусловно, он ему гораздо ближе, потому что он им непосредственно занимался, в отличие от Пангимуна, который является южнокорейским дипломатом, незнакомцем сильно со спецификой вот европы со спецификой вразии отношений конфликтов вот здесь вот то анто это же гораздо ближе он европеец и у нас ним есть история отношений а что вы имеете ввиду под словом занимался вот он владеет ситуацией он владеет информацией да? но что именно какова была его политика по поводу ну, украинских беженцев это, это не только владение информации это собственно направление сюда нескольких мониторинговых миссий во-первых которые занимались в И изучением вопроса соблюдения прав человека, и изучением ситуации с беженцами ⁇ это первое направление. Второе ⁇ это работа а, организации, которая называется UNDP, а, Организации развития Организации Объединенных Наций. А, Эта некоммерческая организация занимается непосредственно материальной помощью переселенцам. А, в настоящее время а, благодаря им были закуплены многие строительные материалы для восстановления жилья. разрушного в ходе боевых действий, в том числе в Сславенске, в Мариуполе, а, и в Марьинке и вот в прифронтовых а, регионах Донбасс. Бдаря деятельности этой организации сейчас реализуется политика микрогрантов и поддержки занятости с, среди переселенцев. Но и в целом, собственно, мониторинговые миссии докладывают мировому сообществу то, что происходит и на оккупированной территории в том числе. И в этом они нам, на самом деле, Украине являются союзниками Украины, потому что их доклады в отношении соблюдения прав человека на оккупированных территориях, они, в принципе, содержат достаточно объективную информацию. То есть там пишется, что на оккупированных территориях не соблюдаются никакие права человека. Нам воссоздан человека ненавистнический сталинский режим. И для нас это, это очень важно. Я предлагаю послушать о том, кто такой э, Антонио Гутерреш и вот, собственно, впечатление людей, работавших с ним. В частности, это э, украинский дипломат Богдан Нагайло, который приходил к нашим э, коллегам еще в октябре месяце и вот рассказывал э, тогда, вот еще до того, как Антонио Гутерреш приступил к исполнению своих э, новых обязанностей, о том, кто он и э, І собственно, які можна впечатлення можна було сформувати лічно спілкування? як людина, я б сказав, порядна, тепла, харизматична людина, яка любить бути серед людей, це не є кабінетний такий клерк, це не є такий чиновник, який просто через інших керує. А він, він очевидно любить комунікувати з людьми, виступати публічно. Він дуже часто їздив, наприклад, з Анджеліна Джолі. А, вот э, такие впечатления от личности э, Антонио Гутерыша поделился с нами э, Богдан Нагайло. Вот, собственно, как э, такие э, личные впечатления, как мы их можем интерпретировать, Константин, как вы думаете? Вот, э, мне кажется, что на самом деле в личном общении, наверное, э, многие люди, они э, порядочные, теплые, добрые, белые, пушистые. Но когда они занимают какие-то довольно важные посты, то, в принципе, все меняется или нет? Можем порадоваться только за господина Гутерреша, который много путешествовал с Анжелиной Джоли. Вот это работа мечты, наверное. Но а, в остальном а, достаточно интересная личность. Дело в том, что он состоялся как политик в Португалии. И два срока подряд он был премьер-министром Португалии. В том числе при его каденции э, произошла интеграция Португалии в Европейский Союз. Его кабинет министров, несмотря на то, что он принадлежал к социалистической партии, провел ряд либеральных реформ. И э, как политик, вот, безусловно, Гутерреш это практик. Вот, он, он человек э, дела. Он имеет инженерное образование, э, является инженером-физиком. И поэтому э, он, конечно, не кабинетный политик. А политик, который вот себя реализует в полевых проектах. Более того, помимо того, что он занимался проблемой Украины, наибольшую известность он получил как человек, который решал проблему беженцев из Сирии сейчас вот это благодаря ему были созданы вот, эта вот концепция временных лагерей, которые разместились в Турции и в странах приграничных Сирии. Во многом европейские лидеры все-таки должны ему быть благодарны, потому что он приложил все усилия для того, чтобы сдержать миграционный поток в Европу. А что касается личности, то <свят> ага. очень такая обсуждается история его первой супруги а, дело в том то что а, она была а, психологом и он в частности в своих интервью рассказывал что она его на самый главный урок ему в жизни преподнесла как раз его первая супруга психолог которая ему говорила что м, там где два человека там всегда на самом деле 6 первые два это те кто они есть на самом деле вторые два это те кто которые думают про себя, кто они есть на самом деле. И еще два ⁇ это те, которые думают про других, кто они такие на самом деле. Вот, кстати, и... знаете, я вот эту фразу о шести людях слышала в другой интерпретации. Когда есть двое, то за... А... За женщиной стоят ее родители, а за мужчиной его родители. И так получается, шестеро, но это, в принципе. Это, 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 видимо, есть такое расширение, конечно. Да, это другая но, интерпретация. А, но в связи с его первой супругой была довольно драматичная история, поскольку она, она, к сожалению, умерла. Он был вдовцом достаточно долго, потом снова женился на сотруднице Мэрии Лиссабона. Но его супруга тяжело болела, когда он был премьер-министром, и она несколько лет, по сути, безвылазно находилась в госпитале в Лондоне. И он, будучи премьер-министром, каждую пятницу вылетал в Лондон, и каждый понедельник утром возвращался на работу. И это была такая история, о которой была, естественно, в курсе португальская нация. Но вот она его характеризует все-таки как человека, который имеет некие ценности, понятия. И, безусловно, мне кажется, приход вот, ну, европейского политика с европейским взглядом, европейским опытом позволит сдвинуть организацию ООН немножко вперед. Хотя все генеральные секретари абсолютно, когда вот вступают в должность, обещают реформировать ООН, сделать ее более эффективной, тратить на нее меньше денег и так далее. С другой стороны, э -э -э Гутерреш э -э из такой э -э довольно непростой страны Европы, из Португалии, которая вот сейчас находится в стране от всех миграционных кризисов, которые приключились с ЕС. И, в принципе, это одна из самых экономически слабых стран ЕС. Как это может отобразиться на политике нового генсека? Ну, мне кажется, что он принадлежит как раз тому поколению людей, которые являются евро, еврооптимистами, которые видели в общем Европейском Союзе больше блага, нежели вот в отдельных национальных государствах. Это его поколение, собственно, осуществило европейский проект. Не думаю, что он испытывает какие-то, ну, естественно, он является португальским гражданином, патриотом mm -hmm. своей страны, но не думаю, что он позволит как-то Португалии превалировать вот в его работе сейчас. Потому что, ну, в принципе. Как мы помним, Владимир Путин в 2000, в 2000 году ставил целью для России достичь уровня ВВП Португалии. Поэтому а, не такая бедная и отсталая страна. В сравнении с соседней Испанией страна достаточно, испани... достаточно стабильная. И в принципе не требует от Европейского Союза так много внимания, как, допустим, Греция, Испания, Италия и другие соседние страны. Португалия вот благодаря реформам, которые были проведены при Гутерыше, они были вот рыночные, абсолютно либеральные, хотя он принадлежал к социалистической партии. И вот еще одна интересная его черта: он а, ушел в отставку а, с поста премьер-министра, а, когда его партия проиграла а, местные выборы. Он сказал, что я не буду доводить страну до политического кризиса, и вот он был премьер-министром с 1995 по 2002 год, семь лет, а срок у них пять лет. И вот в 2000 году он снова был избран премьер-министром, и когда его партия проиграла выборы, он понял, что его партия лишается поддержки, и он тогда подал в отставку. Это редкий и очень достойный жест на самом деле мировой политики. Я напомню, что в нашей студии политолог Константин Батовский мы говорим о новом генеральном секретаре ООН. Гальца Антонио Гутиеррише и вот э, такой вопрос вы в принципе вспомнили уже ситуацию в Сирии. Э, я думаю, что на разрешение этой проблемы, ну, возможно, не разрешение, а вмешание в эту ситуацию инструментами он будут сейчас направлены силы нового Генсекретаря. Как вы считаете, это э, появятся какие-то, возможно, новые резолюции он по Сирии, возможно, э, даже контингент он миротворческий или нет? Ну, генеральный секретарь, как я уже говорил, он очень ограничен в своих действиях, все решает а... Совет Безопасности ООН, в котором есть пять постоянных членов и еще непостоянные члены. В этом году, допустим, Казахстан стал вот непостоянным членом Совета Безопасности ООН сроком на два года. И позицию послов в Совете Безопасности определяют их национальные правительства. Мы помним вот какой цирк устраивает на заседаниях Совета Безопасности посол России Виталий Чуркин. И никакой генеральный секретарь с этим совладать не может. Поэтому его роль скорее будет роль модератора, человека, который будет пытаться примирить эти стороны. Но поскольку их позиции полярные абсолютно, то выработать некий компромисс будет крайне тяжело. Он, Антонио Гутерреш, вот 1 января, кстати, еще интересная черта, как только он стал генеральным секретарем, публичным политиком мирового масштаба, он наконец-то появился в социальных сетях, потому что до этого он избегал, но сейчас вот у него появился официальный твиттер. Uh, и он 1 января сделал uh, такую программную речь, где сказал, что uh, направит все свои усилия на восстановление мира. И заставит, вот хочет сделать 2017 год годом мира, чтобы все стороны во uh, всех конфликтах в мире сели за стол переговоров uh, и uh, начали договариваться. Я думаю, что опять, он, uh, опять же он будет проводить больше времени не в Нью-Йорке и не в Женеве а именно выезжая э, в горячие точки, пытаясь э, примирить конфликтующие стороны. Э, по Сирии, ну, в, это чрезвычайно сложный э, процесс, я не думаю, что он закончится в этом году, э, не думаю, что э, будут приняты какие-то э, э, революционные резолюции, учитывая разную, диаметральную позицию даже не столько России и США, но, допустим, России и Франции, которая также является постоянным членом Совета Безопасности, ООН, или э, Великобритании, которая также является постоянным членом Совета Безопасности. То есть даже если гипотетически выбывает Америка, там, и что маловероятно, а, но если вот мы представим, что там меняется посол и приходит фигура, м, которая вот занимает соглашательную позицию, то еще есть Великобритания, еще есть Франция. И переломать их позицию будет достаточно тяжело. Вот вы упомянули его речь да, при вступлении на uh, пост Генсека, и, и мы предлагаем послушать отрывок из этого выступления. Peace must be our goal and our guide. And all that we strive for as a human family, dignity and hope, progress and prosperity, depends on peace. But peace depends on us. Что ж, поскольку у нас был прошлый год годом английского языка в Украине, я очень надеюсь, что многие наши слушатели поняли, о чем сказал Антонио Гутерреш, Тем более он говорил с таким очень забавным акцентом, что было несложно понять тем, кто знает английский. Ну, в сравнении с Пангемуном это гигантский шаг. Вперед. В английском языке, <laughs> да. А вот, собственно, он говорил о том, что мир должен быть основой, и то, на что должно равняться он. Насколько это удастся на самом деле? Сейчас мировое сообщество находится в довольно интересном и кризисном кризисной точке своего развития вот шестнадцатый год был э, годом когда случился брекзит избрали трампа да, а с другой стороны антонио Гутерреш, который как вы говорите э, представляет совсем другое поколение совсем другие ценности можно ли как-то противоставить эти э, события? Ну, вот ключевой момент его речи был, пришелся наконец, это была фраза «мир зависит от нас». Ну, в смысле, мир как, не мир как сообщество стран, а мир как не война. Собственно, этим все и сказано. Я не думаю, что какие-то будут гигантские противоречия, что Дональд Трамп выполнит свое предвыборное обещание сократить финансирование Организации Объединенных Наций или даже выйти из ее составы. Чем ближе к инаугурации, тем более умеренным становится риторика Дональда Трампа. И тем меньше своих вот этих агрессивных предвыборных заявлений он будет стремиться воплощать в жизнь. Мы посмотрим, кстати, примечательный момент, что Новый госсекретарь США, по которому все сейчас обсуждают, Рекс Тиллерс, глава гигантской нефтяной корпорации ExxonMobil, такой босс, которого Дональд Трамп предлагает сделать генеральным секретарем. Ему в заместителе, в помощнике прочат Джона Болтона. Это бывший посол США в ООН, то есть человек, который прекрасно знает организацию объединенных наций, который защищал американскую позицию там очень-очень много лет. Ну, почти как Виталий Чуркин. Вы, наверное, знаете, что дебют Виталия Чуркина в ООН состоялся, когда он защищал советскую позицию по Чернобылю и говорил в 1986 году, что у нас ничего не взорвалось. То есть такой лжец с историей. Хороший а, бэкграунд. Джон, Джон Болтон много-много а, лет а, был послом США в Организации Объединенных Наций. И такой человек, вот а, за спиной генсекретаря, безусловно, не позволит ему делать резкие шаги в отношении ООН. Я думаю, что будет действительно принято некое решение об оптимизации структуры, ну, потому что э, персонал... Гутерреш говорил, он... что нужно менять вообще менталитет ООН. Что имел в виду Ну, он имел в виду что, то же, что э, все генеральные секретари ООН имеет очень мало на самом деле э, влияния на политику и имеет мало инструментов для того, чтобы остановить насилие. А, собственно, с этой целью она и задумывалась. Да, потому что мы видим, что благодаря праву вето, которое существует у постоянных членов Совета Безопасности, вопросы войны и мира могут решаться годами, а за это время люди будут гибнуть и продолжать гибнуть, и кризисы будут усугубляться. Вот, вот это вот основной, основной нерв ООН. Те миротворческие операции, которые он, э, военный контингент, он э, предпринимал по всему миру. И, кстати, Украина принимает активнейшее участие в этих операциях и в Африке, и в Индонезии, там, где Восточный Тимур, и до сих пор вот в составе наблюдательных миссий в бывшей Югославии, э, в Ираке вот до этого. А, вопрос будет стоять, будет ли он расширять свое военное присутствие? Наверное, вряд ли, потому что все-таки голубые каски, вот он, они а, не имеют достаточно полномочий конфликты останавливать. Они работают как вот миротворцы, да, они стороны разводят и используют оружие крайне редко. А многие конфликты, вот как в Сирии, они находятся в горячей фазе. То есть, если туда введут миротворцев, то но это невозможно, потому что миротворцев просто убьют, а миротворцы будут вынуждены открывать огонь, у конфликта появится еще одна сторона. Это тоже вот проблемный момент, на который сейчас нет ответа. Что делать вот с этим гигантским миротворческим контингентом? Учитывая, что мир знает а, несколько способов международных воинских контингентов: есть контингенты НАТО отдельно, есть контингенты ООН отдельно, есть контингенты Европейского Союза отдельно. Понятно, что эту политику надо координировать, но вот это вот дробление произошло как раз потому, что организация Объединенных Наций еще в момент югославского кризиса дала вот такую большую трещину и не смогла выработать тогда эффективные механизмы разрешения конфликтов. Не может она их выработать и по сей день, и сейчас. Следующий больной вопрос, помимо миграции, это все-таки проблема устойчивого развития, где шансов состояться у нового Генсека гораздо больше. Это то, что касается, все, что касается изменения климата, все, что касается координации стран по а, переходу на новую энергетику и вообще а, реклама новой энергетики, да, продвижение новой а, энергетической платформы. А, вот это вопросы более легкие. И, наверное, в этих вопросах у нового генерального секретаря есть больше шансов. Состояться и сделать какой-то прогресс. Все, что от него ожидает мировое сообщество, это соблюдение вот, э, Парижских соглашений, которые были достигнуты в минувшем году по э, изменению климата, чтобы они все-таки воплотились на практике чтобы вот страны стали выбрасывать меньше углекислого газа угу. для того, чтобы сохранить озоновый слой. Так, а насколько вообще можно и правильно с его э, позиции говорить о мире, э, да, обещать мир, там, 2017 год будет там политика мира и годом мира, э, если есть неконтролируемые силы, ну, терроризм, например, да, даже Сирия, с ними надо либо договариваться, либо отдавать им что-нибудь взамен. Э, тем более Терроризм уже распространяется по всей Европе. А, также есть э, Донбасс и тоже нужно что-то на какие-то уступки. Зачем вообще говорить об этом? Ну, то есть, я пришел и говорю о мире. Ну, во-первых, он, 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 он не обещает мир, он просто говорит о том, что это ценность. А, и говорить об этом надо как, ну, как говорить обо всем хорошем, потому что любой мир, понятное дело, лучше войны а, и. Это на самом деле философский вопрос. Он э, актуален и для Организации Объединенных Наций, и для современного, для современных международных отношений. И для президента он, Украины. Который звучит тоже он опишает. таким образом: э, какое количество насилия мы можем себе позволить для угу. того, чтобы защитить э, наши ценности и наш, нашу вот стабильность, да, для того, чтобы оградить себя от рисков современная европа не может ответить на этот вопрос она избегает насилия потому что свежающая память собственно о второй мировой войне и о том какая цена была заплачена э, в этой войне и э, вот это вот ключевой вопрос на который ответа на сегодня нет и я не думаю что антони Гутершу удастся продвинуться э, в решении этого вопроса потому что ни один политик в мире сейчас не возьмет на себя смелость заявить о том, что, вы знаете, в ответ на насилие мы должны выдвинуть еще больше насилия. Или, допустим, мы должны вот для того, чтобы закончить кризис в Сирии, просто всем миром взять и разбомбить эту страну. Понятно, что никогда в жизни ни один политик ничего подобного не скажет, но отсутствие решения этих вопросов как раз подбивает экстремистов с разных сторон для того, чтобы а провоцировать насилие. Притом экстремистов как со стороны критиков ООН и евроскептиков, которые сейчас говорят о том, что давайте все-таки разрушим всю эту сложную систему коллективной безопасности, пусть каждая страна вот украли, там обидели наших граждан, пошлем самолеты, разбомбим там что-то, вот как в старые добрые времена. Mm -hmm. а, и также растет волна экстремистов с другой стороны, которые говорят, видите, как они, как, какие они слабые. Видите, как они не могут принимать решения, давайте их добивать поэтому, давайте вот паразитировать на ООН, на вот этих вот коллективных системах. И спектр этих террористов, он вот достаточно широк, он от Владимира Путина до лидеров ИГИЛ, вот, примерно одного и того же порядка разрушителя. Я напомню, что в нашей студии политолог Константин Батовский, и вот полчаса мы говорили о личности Антонио Гутерыша, нового генерального секретаря ООН. Я бы хотела подвести черту под этим разговором, спросив, вот как скоро мы увидим первые плоды деятельности нового генсека? В отношении Украины. Ну, Или в отношении вообще? Украины в частности, поскольку э, вот голосовалась до Нового года резолюция по Крыму, да. Очевидно, новая резолюция по Крыму теперь будет не скоро. Ну, опять же, снова повторюсь, что резолюции находятся далеко от генерального секретаря. Он не может на них влиять. Он может координировать стороны, пытаться согласовывать их позиции. Более того, он это делает, это его работа, но повлиять на финальное решение он не может. Мне кажется, о приоритетах мы узнаем по визитам, по визитам нового генерального секретаря. Если это будет визит в Украину, это будет означать, что нашей стране отдан приоритет. Последний раз генеральный секретарь ООН посещал Украину в 1993 году. Это был бутрас бутерасгаль С тех пор генеральный секретарь ни разу не посещал Украину. Соответственно, усилия нашего дипкорпуса должны, конечно, быть направлены на то, чтобы фигура такого масштаба, потому что генеральный секретарь — это ну, публич, мир, публичный политик мирового уровня. И, безусловно, нам надо привлекать публичных политиков мирового уровня в свою страну для того, чтобы показывать э, и рассказывать о, о реальности. Да? Так, как, в принципе, это сделал президент Порошенко в ночь на, 30, на 1 января, э, встретив Новый год при фронтовом Мариуполе. Вот таким же самым образом мы должны привлекать к себе мировых лидеров и, безусловно, добиваться того, чтобы новый генсек посетил Украину. Спасибо большое. Константин Батовский, политолог, который говорил с нами о том, как будет выглядеть картина мира и, собственно, роль украинского конфликта в этой картине мира после того, как на свою должность пришел новый генеральный секретарь ООН Антонио Гутерреш. Это программа «Киев-Донбасс» и ведут ее сегодня Ирина Сымпан, Анастасия Багалика. Громадський радио стремительно развивается, и ему уже тесно. В нынешних рамках нам нужна ваша поддержка для расширения вещания в новых городах.